Всем привет! Сегодня по лесу гуляли. Вот. Показываем вам кое-какие интересные места, что видели. Что ощущали, вы уже, наверное, сами почуете. Великолепно просто. После долгого проседа дома. Да, скажи, гулянка у нас, прогулочка удалась. У нас получилась. Даже Но сейчас лебедей рук не видели. слазит, устала бедненькая. Устала, ну мы же часа 3 Всё, ходим. да. Поэтому Так что так. дальше Посмотрите. будет нарезочка, да, из разных красот природы нашего края, нашего леса. Нашего. Дочка. Доча, дуй. Да, хорошо. Все. Еще он вырастет, наверное, майским будет. Сейчас полетит. Это шишка настоящая, я понимаю. Пока ее не грызешь. Шишка не белая. Пошли. Крапивка, видишь? Молоденькая. Это чистотел. Иди, доча, папа тебе чистотелом тебе намазал лавку. Все, намазали, все, лавка и лавки не будет. Да, давай, папа, смотри. Ландыши еще не расцвели, но собираются. Я бы еще попыталась. Серьезный тропник.
Красота. Действительно красота. Ну, здесь поле красивое. Лебеди. Ой, лебеди какие. Красота. На каком-то озере здесь. Ну да, тут место. Как они строят хлебы. Широкие, большие. Красивая, благородная птица. Хорошее озеро, да. Ой, какие благородные птички, парочка. Папе пойдешь? На. Мама, папа. Папе, маме, да. Что за желтый? Видишь? Перекус. Перекус. Чаек с мармеладкой. А потом в обратный путь. Привет. Крепче руль. Крути педали, крути. У-у-у. Ну, побежали. И... Вот это мы дали, да? Туда по правой стороне. Ты не зайдешь.